Приветствую вас на канале Техревизор. В этом рейтинге я собрал лучшие экшн-камеры на 2024 год. В мой топ попали 5 экшн-камер для экстремалов и любителей острых ощущений. Выбрал камеры разного уровня, с разными параметрами, разрешением съемки, длительностью записи и характеристиками матрицы. Так, в этой подборке вы сможете найти себе экшн-камеру для любой деятельности: катания на питбайке, прыжков с тарзанки, подводного изучения и других приключений в суровых условиях с тряской, вибрацией и нагрузками. Собственно, на что и рассчитана экшн-камера. Постарался ухватить не только самые дорогие и жирные варианты, но и модели попроще, побюджетнее. А чтобы вы могли узнать актуальную стоимость моделей из этого рейтинга, я оставлю в описании под видео ссылки на маркетплейсы. Прежде чем продолжить, подпишитесь на канал и нажмите колокольчик, чтобы не пропустить выход новых обзоров. Ну а теперь приступим. Начнем с бюджетной камеры X-Try XTC321. Думаю, GoPro тут никто и не ожидал увидеть, но даже такой малоизвестный бренд сделал вполне сносную камеру для любителя и начинающего экстремала, который хочет попробовать записывать свою деятельность. При этом в камере есть весь необходимый минимум. Так, она даже может снимать в 4К. Да, при этом в 30 FPS. Но если вам важно сделать видео как можно плавнее, можно переключить разрешение на 2,7К. Ну а 120 FPS доступны только при съемке Full HD. В принципе, если вы не собираетесь пересматривать свои видео на огромном 4К телевизоре, то этого будет вполне достаточно, даже если будет желание опубликовать свои результаты в соцсетях. Сенсор тут стоит не самый крутой, но зато от Sony, да еще и, как мы выяснили, способный снимать в 4К. Базово сенсор на 20 мегапикселей с углом обзора 170 градусов. Картинка не искажается, в рыбий глаз не превращается. При этом и цвета неплохо передает. Конечно, до топовых брендов этой камере все-таки есть куда расти, но неопытным лучше сначала познакомиться с чем-то подешевле, чем сразу выкладывать 50 тысяч рублей за профессиональный девайс. Единственная стабилизация не самая продвинутая, цифровая. Впрочем, ее достаточно для съемки где-нибудь под водой или в каких-нибудь таких более лайтовых условиях. Батарейка тоже неплохая, на 1050 мАч, то есть около часа беспрерывно на ней можно снимать. Еще радует комплектация. В коробке идут водонепроницаемый бокс, внешний микрофон, ремешок, рамка для монопода, всякие переходники под штативы и крепления. То есть даже ничего докупать не придется. На четвертом месте рейтинга Akaso EK7000. Еще одна камера, которая подходит под критерии девайса начального уровня. Глобально не скажу, что она прям капитально отличается качеством съемки. В ней стоит по большей части такая же матрица, которая не отличается первостепенными характеристиками. А это у нас разрешение сенсора 20 мегапикселей, максимальный угол обзора 170 градусов. Ну а всякие выдержки, значения экспозиции, диапазон ISO и прочие детали оставим профессионалам на самостоятельное изучение. Нам главное, чтобы камера хорошо в целом снимала. Так, есть небольшие изменения только по частоте кадров. Камера снимает в 30 FPS при 4К и при 2,7К. То есть, если вам критически важно получить именно 60 кадров, придется либо переключиться на Full HD, либо все-таки смотреть на прошлую X-Try. При этом какого-то большого разнообразия режимов съемки здесь нет. Максимум таймлапс, фоторежим и зацикленная запись. Если нужно чего-то большее, то только уже своими ручками переносим файл в монтажку и творим. Кстати, делается это по Wi-Fi, поэтому можно без проводов обойтись. Стабилизация тут тоже не ахти, но все-таки пытается превратить исходник в нормальную картинку без смазываний. Цифровой стаб реализован здесь, скажем так, на троечку. Его хватит для съемки в более-менее спокойных условиях. Так, чтобы на записях сохранялась четкость и детали. Но мне понравилось время съемки. При желании из камеры можно выжать 90 минут беспрерывной записи. Само собой, не в 4К разрешении, но все-таки можно. Ну и жирный комплект порадовал с аквабоксом, 15 разными креплениями, фиксаторами и ремешками для установки на велосипед, шлем и так далее. Третье место занимает Arwings RVC511 4K. Это последнее околобюджетное решение за приемлемые деньги. Дальше пойдем по профессиональным девайсам, поэтому если не понравились прошлые два участника, напрягитесь как можете и присмотритесь к этой экшн-камере. Мне в первую очередь она зашла возможностью съемки в 4К и 60 FPS.
Причем не просто фейковые 60 FPS от интерполяции, а реальные 60 кадров, которых так не хватает при просмотре динамичного ролика на большом телевизоре или хотя бы на экране телефона. При этом, само собой, остается возможность снимать 2.7К и Full HD. Тут с плавностью ситуация полегче, можно хоть 240 FPS выкрутить, если нужно. При этом осталась та же цифровая стабилизация, и она однозначно неплохая. Конечно, с оптической все равно не сравнится, но даже для самых зубодробительных видов активной жизнедеятельности ее вполне хватит, как для любительской съемки. При этом камера имеет хороший сенсор на 16 мегапикселей и с углом обзора в 170 градусов. Впрочем, все это не так интересно без всяких специальных режимов съемки. Тут, к сожалению, разнообразие тоже не завезли, и докручивать всякие приколы придется на монтаже. Но в этой камере еще привлекает автономность. При средних параметрах качества съемки и нормальных погодных условиях, имеется в виду от -5 до 20 градусов, камера может записывать хоть 2 часа. А что, вполне прилично для затяжных съемок. Ну и финалит все хорошая комплектация. Aquabox – наиболее часто применяемые пластиковые крепления с адаптерами и переходниками. Конкретно перечислять не буду. Если интересно, переходите по ссылке в описании, там все указано. Ну а теперь давайте посмотрим на топовый сегмент. Второе место занимает GoPro Hero 12. Само собой не обошлось без GoPro, а именно последнего 12-го поколения. Камера для тех, кто уже прошел любительский опыт на камерах, подобных прошлым, или на тех же GoPro, только старых поколений. Взял именно 12-е поколение на второе место. Оно в первую очередь про возможность съемки в максимальном разрешении 5,3К в 60 FPS. Если вам не приходит в голову идеи, где же можно применить эти заоблачные 5,3К, то есть и стандартный вариант съемки в 4К, но уже в целых 120 кадрах. 2.7К вообще в 240 FPS снимает таймлапсы, поэтому к разрешению тут уж точно не придраться. Тем более с оптической стабилизацией, которая действительно делает ролик плавнее, смягчает рывки и нейтрализует дефекты. Все-таки камера больших денег стоит, в ней должно быть идеально все. Все, да не все, а некоторые пользователи жалуются на отсутствие GPS-модуля. Если у вас есть четкое применение этой функции, без которой экшн-камера ну никак не нужна, то можете посмотреть на предыдущее 11-е поколение, где GPS все еще на месте. Да, оно там отличается мелочами. Из самого заметного — время записи, которое ограничено 35 минутами. В 12-м же на максимальных параметрах можно снимать больше часа. Но в целом, конечно, качеством тоже останетесь довольны, так еще и с GPS будете. Возвращаюсь к 12-му поколению. Тут у него стоит 27-мегапиксельный сенсор с углом обзора в 156 градусов. В 4К разрешении его можно растянуть и до 177 градусов. Поэтому можете не переживать. В кадр попадет все, что вам нужно. Из интересных функций, за что платят профики, GoPro 12 оснастили Bluetooth для подключения наушников, сделали опцию синхронизации сразу нескольких камер, блокировки горизонта и расширили глубину цвета для максимально реалистичной цветопередачи. Единственное, чего не хватает этой камеры, так это комплектации. Так как упор сделан на нишевых профессионалов, GoPro решили просто сделать отдельную линейку из 50 девайсов для любого специалиста. Поэтому все придется докупать отдельно, причем за немалые деньги. На первом месте рейтинга DJI Osmo Action 4 Adventure Combo. Тут как раз таки Adventure Combo — это комплектация. В коробке особо ничего такого не идет. Изогнутая клейкая основа, горизонтально-вертикальная защитная рамка, адаптер для крепления на нее, фирменная бленда, противоскользящая накладка и удлинитель. Но все лучше, чем докупать самостоятельно всю базу хотя бы для путешествий. Хотя в целом, что GoPro 12, что DJI Osmo Action 4 не конкуренты, а побратимы. Нельзя какую-то поставить выше, а какую-то ниже. Они обе прекрасны и стоят своих больших денег, чуть ли не лучше всех выполняя свои задачи. Так, DJI Osmo делает настолько же крутые кадры, разве что максимум в 4К. Да, 5,3К тут нет. Но назвать это критичным недостатком тоже нельзя. У нее также на месте крутейшая оптическая стабилизация на 360 градусов под любым углом. Такой же угол обзора в 155 градусов, 10-битная расширенная глубина цвета и точнейшая передача всех деталей хоть под водой, хоть на земле, хоть над землей. Ну разве что записывает она немного подольше, все-таки 4К полегче дается. Поэтому на одном заряде получается около 160 минут беспрерывной записи. А так, DJI Osmo также имеет свои особенные крутые функции, которые так ценятся блогерами и экстремалами.
В их число отнесу брекетинг автоматической экспозиции для съемки нескольких кадров с разной экспозицией, режим спиншот для поворота и фиксации камеры под любым углом и пользовательский режим с личными предпочтениями каждого по настройкам съемки. Поэтому, как видите, фатальной разницы между камерами нет. Они обе классные, обе максимально проработанные до мелочей, с некоторыми особенностями, но единственной задачей – снимать контент лучшего качества. На этом мой рейтинг подошел к концу. Стоимость всех моделей рейтинга можно посмотреть по ссылкам, оставленным в описании и закрепленном комментарии. Подписывайтесь на канал, ставьте большие пальцы вверх, а также не забывайте включить уведомления, чтобы первыми узнавать о новых рейтингах и обзорах техники. А с вами была команда канала Техревизор.